Здравствуйте. На канале УТВ программа «Акцент» в студии Ксении Телешова. Эксперт сегодня – секретарь регионального отделения партии «Единая Россия» в Свердловской области Виктор Шепти. А говорить мы сегодня будем о выборах главы Екатеринбурга. Виктор Анатольевич, здравствуйте. Здравствуйте. Итак, вот сегодня состоялся праймарис. Это предварительные выборы внутри одной политической силы. И «Единая Россия» в Свердловской области определилась со своим кандидатом на должность главы Екатеринбурга. Так ли это и кто кандидат? Да, мы единственное на сегодняшний день из многих десятков партия, которая э, вот эту процедуру не, не просто проводит уже традиционно, уже который цикл выборов, но и это внесено у нас в устав. Это обязательная норма. И вот по традиции сегодня проводились, я считаю, по одним из самых, наверное, важных выборов, которые э, пройдут 8 сентября. У нас будут по различным муниципалитетам местные выборы проводиться. Но все-таки выборы номер один это глава административного центра города Екатеринбурга. Подготовка шла уже достаточно давно. Был создан оргкомитет, который возглавил почетный гражданин города, почетный гражданин области, уважаемый человек э, Семен Спектор. Были проведены все необходимые э, объявления, сделаны определены сроки по приему заявок для участия в выборах, для того, чтобы сформировать пул выборщиков, а это более 700 человек, из них половина от Российского народного фронта, половина от партии. То есть наша традиция проведения этих праймериз соблюдена, но в то же время у нас уже механизм достаточно Четко и понятно работал. И вот сегодняшний ход обсуждений и голосования показал, что это реальный срез настроения не только партийцев и общественников активных, но и, наверное, срез мнений да, горожан. Но э, единый кандидат от Единой России это Яков Селин. С каким перевесом он победил? Я, наверное, чуть-чуть немножко. Э, Расскажу все-таки про ту процедуру, которая нам еще предстоит. Выборы только-только вот объявлены. Угу. Ну, то есть, да, люди а, нет, иногда не, не будут... понимают. Да, они да, говорят, да, да. что такое. Вот сейчас же, вроде какие-то уже выборы прошли. Нужно сказать, что это лишь первый шаг. Вот, хорошо бы это объяснить на самом деле горожанам, которым предстоит голосовать, что это выборы внутри партии. Мы хотим чтобы все знали, как мы подбираем кандидатов по каким критериям, что это за люди, чтобы это достаточно с большим запасом произошло все-таки. Выборы будут проходить в сентябре, в конце лета, а лето да, все-таки период еще много, более 90 -90 с одной стороны дней. много, с другой лето это все-таки период отпусков, период садовых э, участков и так далее. Вот, поэтому у нас э, будет официальная конференция, где мы будем выдвигать. Это будет где-то в середине июля, где мы будем выдвигать нашего кандидата в главы. Но сегодня уже можно совершенно уверенно сказать, что те результаты, которые сегодня есть, я их про могу сказать, 430 голосов отдано за Якова Силина и примерно 70-80 голосов за его конкурентов, это Виктора Кокшарова и Сергея Фомина, здесь ну, других, наверное, решений конференция принять не может, но, тем не менее, будет и обсуждение, и тайное голосование, и так далее, и после этого мы уже горожанам предъявим нашего скажем так, официального кандидата. А, нужно говорить о том, что сейчас необходимо будет провести еще серию праймерис, потому что кроме а, главы города избирается вся городская дума. Для вас эти выборы тоже важны? Ну конечно. Выборы в административном центре, они всегда э, на особом таком контроле, э, и к ним подготовка всегда, и, и их проведение, это конечно уровень ну, региональный, да и Москва, собственно говоря, очень активно интересуется тем, как будут сформированы органы власти в таком. Миллионники, как Екатеринбург, это вообще-то одна уже можно говорить уверенно одна из столиц России, в которой соревнования, соревнования и, и форумы футбола, международного и на мы претендуем, так, на уровня уже да или проводятся, или запланированы проводиться, или мы за это активно боремся. Поэтому безусловно, какой будет состав Думы, это очень важно, потому что как раз Дума-то принимает очень э, такие решения, коренные для города. Это по бюджету, это по управлению имуществом, по э, назначению земель, про, по генеральному плану и градостроительным э, всем вопросам, э, по формированию администрации города. <свят> это все полномочия Думы. Поэтому нам предстоит еще один цикл предварительного голосования. Мы в начале следующей недели проведем и послушаем всех, кто хочет стать кандидатами, ну не всех, а уже по тройке, которая будет общая, общегородская тройка. Вот еще предстоит вот этот финальный этап провести и будем уже переходить к подведению итогов и ознакомлению уже жителей города с программой партии, с программой кандидатов. Ну просто будем уже предъявлять людей, как уже Тех, кто будет официально претендовать на замещение мандата депутата городской думы. Угу. Вот не все понимают, двухглавая система Екатеринбурга, ее судьба какова? Сегодня мы говорим о том, что выбираем главу города, но ведь это не совсем так. У нас сегодня два главы. Почему? Нет, у нас глава города один, это глава муниципального образования. Угу. Но Кстати, еще есть об этом председатель думы. на праймерис был задан вопрос. И я Петрович сильно ответил коротко так, но по-моему, достаточно убедительно, один президент. В стране, в области один губернатор, в городе один глава. Остальная система уже органов власти э э подчинена э э раз еще, еще раз это к всему подчеркивает. Угу. Э на самом деле э я еще раз хочу напомнить, что глава, который будет избран города Екатеринбурга э 8 сентября, он Автоматически будет возглавлять городскую думу и являться главой муниципального образования город Екатеринбург. А вот уже Дума будет формировать все органы исполнительной власти, назначать сети менеджера, определять структуру администрации и ну, сопутствующие вопросы. Естественно, осуществлять контроль парламентский контроль за всеми действиями, которые осуществляет администрация, и распоряжение финансами и имуществом. Вот Яков Петрович сказал, что так или иначе, все равно волновался перед праймарис. И некоторые говорят, что не было конкурентов вроде бы. Но если мы посмотрим, Виктор Кшаров, это человек достойный в области, его безусловно знают. И если мы вспомним, то он был в тройке на строить стройки претендентов на губернаторство, которые да. вы угу. тоже между прочим были. То есть вот сегодня внутри партийная конкуренция она существует и то, что выбор единого кандидата осуществлен, это о чем говорит? о том, что партия сплочена и люди доверяют этому человеку и свою судьбу. Или и... нет альтернативы, да? Но получается, что альтернативы есть. Но здесь. Как раз вот ход подготовки выдвижения кандидатов и сегодняшнего самого собрания он показал, что у нас очень серьезный кадровый резерв в нашей партии, uh -huh. и кандидаты, которые сегодня были представлены, их можно охарактеризовать как людей, которые вполне, вполне в случае каких-то там сложившейся ситуации вполне могли бы эту должность исполнять. Здесь нет каких-то, ну я извиняюсь, такие вот есть понятия такие городские сумасшедшие. У нас здесь нет э, каких-то таких, знаете, вот, дублеров, которые вот, специально выставляют. Вот не дай бог бы там не прошел. Не прошел бы У -у -у. вдруг на всякий случай. Нет, здесь была серьезная конкуренция. я еще раз подчеркну, и ректор Уральского федерального университета и руководитель одного из крупнейших предприятий города. Екатеринбурга, который Шики имеет большой... Фомин. Да, Сергей Фомин, э, завод РТИ, который имеет опыт и хозяйственной работы, и политической, да, и в разных, на разных уровнях государственной власти поработал. И все-таки вот я честно тоже волновался. Вот Яков Петрович, он, видимо, человек откровенный, когда сказал, что волновался перед этим. Я тоже волновался, потому что мы не режиссировали, мы не планировали никаких результатов. Но, с одной стороны, мы так уж все-таки надеялись, что та схема, которую ну, лично представлял, мы уже говорили о том, что... И та программа, с которой сегодня... И программу мы ему помогаем тоже формировать вместе. Те праймерис, которые прошли по районам, они же уже точечно показывают, какие в районах проблемы, и, и собственно говоря, проблема нашего кандидата слове. формируется. Вот. И поэтому тот убедительный результат. Я посмотрел, как счетная комиссия работала. Вот она. Нигде-то там не запиралась. Угу. Здесь... То есть это результат, он отражает настроение людей и показывает, что мы правильно абсолютно делаем, что вот так вот привлекаем именно общественность к подбору нашего кандидата. С одной стороны, мы заранее оповестили, что у нас такой кандидат. С другой стороны, нам помогают люди своими вопросами и обращениями формировать программу. И мы понимаем, что мы, собственно говоря, делаем осознанный и правильный выбор. Нам будет проще, мы, у нас уверенность в своих силах, да, и в правильности своих действий появляется от этого у нашей партии. И я думаю, что такая уверенность, она передастся горожанам, тем, кому предстоит голосовать. Спасибо вам за участие в нашей программе. На вопросы отвечал Виктор Шепти, секретарь регионального отделения партии «Единая Россия». «Единая Россия» сегодня определилась с кандидатом на пост главы Екатеринбурга. Это будет Яков Селин. Всего вам доброго. Вы смотрели акцент. До свидания.